Доброго всем! Свекольный квас как напиток и основа для борща. Польская рецептура. Свекольный квас – это незаслуженно забытый напиток, который, как утверждают, способствует похудению, оздоровлению и прочим счастьям. Для меня же это прежде всего основа для всевозможных борщей в роли подкислителя. Уксус наши предки не использовали, хотя он и упомянут в Ветхом Завете. В давние времена уксус это скисшее вино, а вино у нас видимо не скисало, в смысле не успевало скиснуть. И до 18 века роль кулинарного подкислителя играл в основном квас или побочные продукты переработки молока. Чем западнее борщ, тем больше рецептов именно на свекольном квасе. А вашему вниманию представляем именно польскую вариацию этого кваса. И этот квас требует не только воды, свеклы и стартера закваски, а еще и определенных специй. Это тмин, семена укропа, кориандр, лавровый лист, чеснок, душистый перец. Кстати, иногда в Польше его называют английским, по стране, откуда он попал к ним. Хрен и или имбирь, необязательные составляющие. Немного соли. Как стартер используется закваска йогурта, сметаны, обрат или сыроватка. Это такие побочные продукты производства сыра, кто не знает. Рассол огурцов или капусты, У нас, кстати, капустная заправка. Или вообще кусочек сухого черного хлеба. Готовить будем в банке обычной, трехлитровой. Отсюда некоторые тонкости, о которых расскажу в процессе. Для начала нарежем свеклу. Нарежем довольно таки большими кусочками. Если будут очень большие, они не влезут в банку. А если будут совсем маленькими, свекла всплывет. И будет невозможно делать очистку поверхности будущего кваса от пены и плесени. Поэтому нарезаем брусками, чтобы и влазили, и мешали друг другу всплывать. Далее готовим рассол. 1 столовая ложка соли на литр воды. Воды у нас будет полтора литра, поэтому растворим полторы ложки соли в холодной воде. Рассол нам нужен холодный, хотя можете нагреть воду, чтобы лучше растворить соли быстрее, а затем раствор охладить. На дно банки, само собой чистой, высыпаем специи. Почему на дно и не в конце? Все для того же, чтобы они не всплывали и не создавали трудности при очистке. Очистить будет необходимо. Нарезаем чеснок и имбирь. Выливаем стартер, капустный рассол. Он у нас красненький с восточными нотками. И добавляем оставшиеся специи. Они все равно повсплывают, конечно, но не все и не сразу. Свою работу они успеют сделать. И добавляем нарезанный буряк. Как угодно, чтобы влез. Но желательно все-таки, чтобы перекрывал выход специям на поверхность. Почти под горлышко, хотя можно и под горлышко совсем, тогда воды нужно больше. Наливаем воду, чтобы она покрыла буряк полностью потому как мы хотим насыщенный квас. И пока все. Ставим банку в достаточно теплое без сквозняков место, прикрыв не запечатывая крышкой. И каждый день убираем пену, как вы видите, или плесень. Да, может образовываться белесая пленка на поверхности воды. Это допустимо. Ее необходимо убирать ложкой или промакивая салфеткой но только так, чтобы не собрать все специи. Раз в день. И так от 5 дней и более, смотря какую кислоту вы хотите получить. Мне нравится где-то 4-5 день. Можете хоть неделю и более, тогда будет почти уксус. Правда свой, домашний, но очень кислый. А мы любим совсем немного попить и совсем много в борщи. Для этого мы его отцедим, кстати, кусочки буряка, что остались от кваса, часто используются для создания польского борщика. Но об этом как-нибудь потом. Вот получилась такая, более плотная, чем вода, жидкость насыщенного бордового цвета. И переливаем в банку для хранения. Хранить буду в холодильнике. Мне не нужен очень кислый квас. И вот наш напиток, польский свекольный квас. Рецепт простой почти для ленивых. Почти потому, что раз в сутки все-таки необходимо потратить не более 5 минут на очистку поверхности. В Польше он продается в магазинах, как готовый напиток и ингредиент. Но домашний же всегда вкуснее, правда? Бордовый, густой, вкус свеклы яркий. Немного сладковатый, но по кислоте похож на некислый домашний хлебный квас. Оттенок похож на капустный рассол. Кстати, какой стартер вы добавите, такой легкий привкус и будет у напитка. В дальнейшем мы расскажем вам о рецептах борщей на основе этого кваса. А пока до новых встреч. Спасибо, что смотрите наши видео рецепты. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!